Ура! Вся коллекция в сборе, а это значит, пора заканчивать что-нибудь круто подобное. Короче, я закончил огненный оазис. Здравствуйте всеми. Меня зовут Добряк, и сегодня мы начнем, конечно же, про чехарду. Да, я чехарду выявил наконец-таки. Немало больше дней. Сегодня я буду водить нового монстра. На янтаря. К сожалению, я не могу вам его показать. Начал бы на остров света делать это все. Вот какая у меня коллекция сегодня пополнилась небольшая. Вот какая коллекция сейчас будет. Вот небольшие эпики. Думаю, мне пора их выводить. Еще остров костей открыл, кстати, за 1 миллион. Триллион. Ладно, короче, цоколо. Посмотрим, сколько дают мне монеты. Это дает мне по 58 монет. 1 час прошел. Пять часов уже. А это 1 часов. Можешь мне что-нибудь пора делать? Здесь у меня Юлия выводится, кстати. Ютубер наш. Еще 17 часов выводиться будет. Ну да, дальше мне нечего показать. Вот там трехэлементный, угадайте кто. Остров растений. Да, тут я вывожу эпического монстра. Думаю, не успею, наверное. Не, я реально не успею. За 1 день. Думаю, не потратить бриллианты надо. Что ли? Давай тратить бриллианты. Чё тебе? Жалко, что ли? Буду тратить бриллианты тогда. Опять он да ёшкин кот. Ладно, не будем нервничать. У нас же на подходе обычные монстры. У меня тут еще парапамять, баллизатор, маму отпустилась меду. И у нас тут кустовоз. Другие обычные монстры только и делают, что могут. Дальше у меня 7 редких. Еще надо поводить. Вот кого я выложу. Эпического мамонта. А что насчет эпического устаоса? Я еще и редкую выводить не хочу, но не буду его выводить. Не эпического, буду выводить редкого устаоса. Вот он. А вот он. Хорошо. Думаю, у меня большой шанс. Да. Всем тебе помочь. Отвлекся немного. Так, еще 4 минуты осталось. Могу еще что-нибудь поразговаривать, если могу. Давай рулетку крутить, что ли.
Сундук. Сундук. Ура! Грёбаные ключи мне дали. Блин, зачем я это сказал? Я же не люблю ключи. Вот так я и делаю, что говорю. Ладно, у меня больше нет времени, чтобы закончить.